Вкусного всем! Будем готовить наивкуснейшую из горчиц. Для меня, по крайней мере, сладкую, медовую, кисловатую и насыщенную, острую и пряную, баварскую или горчицу белой колбаски. Ее называют сладкой и да, она сладковата за счет меда и тростникового сахара. Но она и довольно острая. Ее относят к среднеострым горчицам. И честно говоря, с колбасками обжаренными копчеными или варено она просто божественна. Поверьте и попробуйте. Для классической баварской горчицы нам будет необходимо зерна горчицы двух сортов, классической сарапецкой желтой и черной, самой острый из горчичных зерен, сахар тростниковый, а лучше всего тростниковый сахар сырец, а еще лучше смесь этих сахаров, мед лучше всего темный, уксус, в нашем случае красный винный, из овощей лук и небольшой корешок хрена. А из специй гвоздика, лавровый лист, черный перец, можжевельника и немного соли. Труда тут в общем-то немного. На плите в кастрюльку нальем 300 мл воды. Добавим уксус. Кстати, в идеале винный. Красный или белый. Или на худой конец яблочный. Луковицу нарежем на четвертинки или как получится и туда же в кастрюльку. Добавим мед, темный, натуральный, чем ароматнее, тем лучше. Туда же специи, лавровый листочек, ароматные ягоды можжевельника, не очень обязательно, но очень здоровски тут, гвоздички, черный перец горошком, добавим соль, полторы чайных ложки на этот объем, доведем до кипения смесь для ароматизации уксуса и на очень-очень малом огне будем варить минут 15-20 при слабом кипении. А затем еще полчаса минимум будем остужать до комнатной температуры. А пока уксус становится еще лучше, займемся горчичными зернами. Желтая горчица или сарапецкая – самая распространенная у нас горчица. Именно из нее делают русскую острую горчицу ее и в этом рецепте будет больше всего. Измельчать будем в мельничке для специй. Можно растирать в ступке, это долго. Можно ручной воспользоваться. А можно просто купить молотую сухую горчицу, похожую на муку консистенции. Важное замечание, при помоле не доведите зерна до нагрева, иначе она будет терять остроту, недолгими запусками. Перемалываем вот так, как будто мука и как будто крупинки. Так можно перемолоть только самому. После желтой перемелим черную. Она самая острая, поэтому ее будет чуть меньше, чем желтая. Если все сделать из нее, будет очень остро. Хотя пропорцию вы можете и сами под себя подобрать. Данная пропорция под среднюю острую. И нюанс. Мы мелим черную чуть грубее фракции, чтобы крупинки были более ощутимы. Я, как и баварцы, считаю так вкуснее. В процессе пережевывания вкус будет меняться от орехового на острый, а не острый сразу. Перемешали. И в смесь горчиц добавляем сахар. Именно тростниковый. Баварская горчица известна с середины 19 века. Тогда тростниковый сахар был в самом расцвете популярности. Во-первых, из-за своего цвета, во-вторых, из-за привкуса. А еще лучше, как делают чаще всего в ресторанах Баварии. И сделаю я. Добавляют смесь не только сахар, а и сахар сырец. Тростниковый, само собой. Этот я нашел в китайских магазинчиках. Это полуфабрикат сахара. При этом он имеет ни с чем не сравнимый аромат и привкус копченого сахара. Хотя, конечно, можно обойтись и обычным очищенным тростниковым. Перемешали. Подождали, пока сварится и остынет ароматный уксусный рассол. И начинаем его потихонечку добавлять через сито. Кусочки лука и специи нам горчится ни к чему. Перемешали, пока не будет довольно жидкая кашица. Остаток уксуса не выливаем, он нам еще пригодится. А если вам кажется, что жидковато, он станет в два раза гуще за сутки выдерживания при комнатной температуре. Да, мы ее перемешаем, накроем пленкой и отставим до завтра формировать острую кислинку. На следующий день снимем пленку или крышку, чем вы там ее накрывали. Перемешаем. Видите, она стала гораздо гуще. А если бы была горчичная магазинная мука, желтой горчицы, то вообще была бы очень густой. Поэтому добавим еще немного уксуса, опять-таки через сито. Он у нас еще и вкуснее стал, настоялся. Видите, кашица уже не падает кусками, а стекает с ложки то, что надо. И это еще не конец. Мы не забыли про хрен. В идеале вы его заморозите в морозилке, тогда его легче чистить и главное натирать. Его тут нужно немного, пару чайных ложек. Хотя его и не всегда используют в баварской горчице, но с ним гораздо вкуснее и по особому острее. Если его нет, увеличите дозу черной горчицы на треть примерно. Перемешали, переложим в баночки. И будем настаивать в холодильнике при плотно закрытой крышке. Две, а лучше всего три недели. Она расцветет и станет в разы вкуснее от этой выдержки. О нюансах приготовления, как вы поняли, если изменить соотношение в пользу черных зерен, будет острее. А если уксус заливать горячим, а старту можно свести на нет. Чем мельче помол, тем острее вкус сразу. А у нас среднеострая горчица, можно сказать символ Баварии, наравне с пивом и колбасками. Она во многом задает тон окружающим региональным горчицам, добавляя им сладости и продолжая быть при этом эталоном кисло-сладкого вкуса. Ведь сортов горчиц в Германии и Австрии больше, чем у нас сортов колбас. И это не шутка. Насладитесь классикой. По первых будете ее мазать на все, что под руку подвернется. Настолько вкусно. Гутен аппетит! и заглядывайте к нам почаще. Будем радовать вас вкусами мира, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!